Добрый день, пришла посылочка с магазина Gearbest. Здесь у меня, по-моему, должен быть блок питания на 12 вольт, 2 ампера. И фонарь, по-моему, брелок Night Cord, по-моему. Вот такой вот фонарик. Ну, наверное, обзоров на него очень много. Был со скидочкой, решил взять себе такой фонарик. Попробую, потестирую. Может быть, видео сниму в темноте как. 45 люмен, 1 люмен, 1 час 48 часов. IPX 65. Может, отдельно протестирую. Разных цветов они бывают. Здесь какая-то книжечка. Первый раз такой мне положили. Вот такой в коробочке, весь помятенький. Должен быть блок питания. Горел у меня такой блок питания, решил взять. В принципе, совсем легенький. Фирма Брелонг какой-то, Брелонг. Что у нас заявлено здесь? 12 вольт, 2 ампера. Ну и стандартный штекер 5,5 и 2,1 питание. В принципе, с виду-то все вроде аккуратненько. Ну, насколько это все будет работать, протестировать, пишите в комментариях, кому интересно, задавайте вопросы, отвечу. Отдельное видео, наверное, не буду снимать. Так, спасибо за просмотр. Пока-пока.